феврале 2019 года отмечается столетие важных для Ингушетии исторических событий. Известное под названием «Далаковский бой» 1919 года – противостояние с добровольческой армией Деникина. Героическая и трагическая страница истории ингушского народа. События, принесшие много горя. Отголоски этой трагедии звучат в ингушских семьях и сегодня. Но вместе с тем жива безграничная гордость за дедов, отцов, за весь ингушский народ, показавший истинный пример мужества, самопожертвования ради добра, мира и справедливости, ради светлого будущего своих детей. В нашем выпуске мы, конечно же, не сможем отразить в полной мере все происходившие в это время важные моменты. Не сможем упомянуть имена всех тех, кто стоял на защите своего народа, родной земли. Мы лишь попытаемся представить общую картину происходившего. К началу революционных событий в России в целом обстановка на Северном Кавказе была крайне сложной. Бедственное положение народов, множество нерешенных и, что вполне вероятно, не планировавшихся к решению проблем. Если в отечественной историографии традиционно еще с советских времен начало гражданской войны относится к 1918 году, то применительно к Терской области, Ингушетии в частности, наверное, можно вести речь о проявлении гражданской войны уже с 1917 года, еще до прихода большевиков к власти, то есть уже в период двоевластия между февральской и октябрьской революцией. Летом, осенью 1917 года уже, в общем-то, здесь начинаются достаточно масштабные вооруженные столкновения, причиной которых были нерешенные в царское время острейший земельный вопрос, национальный вопрос. В конце 1917 года устанавливается линия казачьо-ингушского противостояния в восточных районах Ингушетии по линии Плиева, Карабулак, Фельдмаршальская, это нынешние Алхасты. И в западной Ингушетии по линии восточной предместья Владикавказа, Базоркина, Беслан. Вот Ингушетия уже на момент Октябрьской революции в России была, по сути дела, зажата вот между этими двумя фронтами. В отличие от белогвардейского движения, представлявшего царский режим, еще не отошедшего от чувства власти и, следовательно, не считавшего необходимым учитывать интересы народа, большевики более трезво подходили к вопросу, отталкиваясь от реального положения вещей и понимая важность психологической составляющей. Большевикам во многом удалось завоевать симпатии и ингушей, и некоторых других горских народов, как раз той достаточно грамотной и дальновидной политикой, которую они повели в первые месяцы своего нахождения у власти, и прежде всего теми энергичными мерами, которые они во многом с подачи такого блестящего политика, лидера большевиков на Кавказе, как Сергей Миронович Киров, той политики, которую они повели на первом, на втором съездах народов Терек в январе и феврале 1918 года. В январе в Моздоке и в феврале в Пятигорске. Вот как раз на этих съездах большевики, которые возглавили так называемый социалистический блок, они поставили ребром вопрос о срочном разрешении национального и земельного вопросов как основополагающих. И в итоге в марте 1918 года вот этот вот очаг межнациональной войны удалось погасить. Яркие представители ингушской интеллигенции того времени, действительно переживавшие и болевшие за свой народ, такие как братья Магомед и Весенгеи Джабагиевы, не могли остаться в столь судьбоносные для ингушей дни в стороне от политики. Джабагиевы не принадлежали ни к белым, ни к красным, они были за интересы своего народа. Конечно, им было понятно, насколько призрачны и зыбки обещания большевиков. Джабагиев и его соратники всегда достаточно критично относились, как люди образованные, умные, понимающие демагогию и ту политику, которую большевики проводили, политику использования разнообразных попутчиков для достижения своих целей. В то же время посчитали возможным на каком-то этапе принять вот те правила игры, которые навязали большевики, и большевиков в любом случае рассчитывали как меньшее из зол по сравнению вот с той контрреволюцией, которая набирала силы, которая все более активно вовлекалась в гражданскую войну, начинающуюся.
и которая не скрывала своих целей вернуться к прежним порядкам. Конечно, горцы не хотели возвращения этого режима. И горские умеренные деятели, такие как те же Весенгерей Джавадиев, Пшимах Акоцев, Гейдар Бамат и другие представители горской интеллигенции, которые возглавили Союз горцев Северного Кавказа, Союз объединенных горцев Северного Кавказа и Дагестана, они сочли возможным пойти вот на такой тактический союз с большевиками. Ингушетия в годы гражданской войны на Кавказе стала опорной точкой для большевистского движения. Ингушский народ поверил обещаниям новой советской власти и стал ее поддерживать. Терское советское правительство во главе с чрезвычайным комиссаром Юга России Серго Орджоникидзе, который в то время находился здесь, оно вынуждено было искать убежище в Ингушетии. Если точнее, в село Базоркино они перебрались, которое на тот момент было крупнейшим населенным пунктом Ингушетии на плоскости. И вот на протяжении гражданской войны, пожалуй, являлось центром политической жизни Ингушетии, потому что именно там проходили съезды ингушского народа и в 1918-1919 годах, и во время далаковских событий съезд, который принял решение об оказании сопротивления. Ингушетии было суждено стать одним из очагов гражданской войны. На юге России в конце 1918-го, начале 19-го годов открыла фронт так называемая добровольческая армия генерала Деникина, представлявшая белогвардейское движение. К началу 1919 года позиции красных значительно ослабли. Военная ситуация резко меняется в пользу белых, и в конце 18-го, начале 19-го 11-я Красная Армия, которая воевала на южном участке, она терпит поражение. Армия была истощена, там огромное количество было тифозных больных. В это время на юге России бушевала эпидемия тифа. Армия несла больше потерь не от военных действий, а именно вот этой эпидемии. Она косила и мирное население, и военнослужащих. В армии было плохо со снабжением. Встречались факты измены военных специалистов, которые переходили на сторону белых. Одним словом, регулярная Красная Армия не могла оказать должного сопротивления, и после поражения 11-й армии белые, по сути, хлынули от Екатеринодара на запад, это нынешний Краснодар, да? И в кратчайшие сроки ими были захвачены Нальчик, 26 января пал 1919 года. Потом они вышли уже с запада к Владикавказу. Это была уже совершенно другая война, потому что добровольческая армия это были не какие-то мятежные полупартизанские формирования, которые были созданы Бечараховым. Добровольческая армия имела в своей основе кадровые воинские соединения, имевшие опыт. Большинство из военнослужащих добровольческой армии имели опыт Первой мировой войны, опыт ведения современной войны, были прекрасно обучены. Как мы знаем, в добровольческой армии были целые подразделения, которые состояли исключительно из офицеров и унтер-офицеров. И боеспособность этой армии была исключительно высока. Пожалуй, из всех белогвардейских формирований, которые на тот момент воевали против советской власти, на начало 1919 года, пожалуй, именно добровольческая армия может считаться самым боеспособным соединением. Кроме того, она имела наиболее выгодное положение. Она действовала в южных плодородных районах страны, не испытывала недостатков в продовольствии, в обмундировании. Ей больше всего шла помощь союзнических держав, стран Антанты, Великобритании, Франции, через порты Черного моря. Одной из главных стратегических задач для добровольческой армии Деникина был захват Владикавказа и Грозного. Соответственно, этот географический отрезок и стал местом разворота дальнейших событий. Важнейшей задачей, конечно, было взятие Владикавказа как центра путей сообщения, железных дорог, шоссейных дорог, административного центра, индустриального центра, экономического центра и, кроме того, города, который контролировал очень важную магистраль, проходящую через Дарьяльское ущелье, соединяющую Северный Кавказ и Закавказье. В этой ситуации, конечно, значение сел в северной части Ингушетии, которые примыкают с одной стороны к Беслану, с другой стороны к Владикавказу,
это значение неимоверно возрастало. В списке стратегически важных населенных пунктов оказалось и Далаково, располагавшееся по планируемому Деникинской армией маршруту. Нужно сказать, что Далаково всегда было очень важным звеном в цепи ингушских сел. Говорили, что это мост для остальных 12 сел. И если этот мост будет разрушен, то пострадают все остальные 12 сел. Поэтому вот большое количество людей сюда приехало из ингушских сел. Командование добровольческой армии приняло решение направить в Западную Ингушетию и исторический центр этой территории Владикавказ лучшие части. Ингушам был предъявлен ультиматум, никак не учитывавший национальный менталитет и невыполнимый уже по одной этой причине. Ультиматум состоял из нескольких пунктов. Я не буду перечислять все из этих пунктов, назову только некоторые в частности. Требование беспрепятственного прохода войск добровольческой армии через территорию Ингушетии, как на Владикавказ, так и на Грозный. Выдача лидеров-большевиков, уплата контрибуции за ущерб, нанесенный казакам, начиная с 1917 года. Затем это было ужесточено впоследствии, передвинуто на 1914 год, начиная с 1914 года. Предоставление добровольцев, это называлось добровольцами, но на самом деле в добровольно-принудительном порядке предоставить подразделения для несения службы в составе добровольческой армии из числа ингушей. То есть от ингушей требовали того, чего не требовал даже царский режим, в свое время, как мы знаем. Одни из самых доблестных защитников села Далаково, одни из немногих выживших в столь суровые дни, Айдарко Даурбеков и Исмаил Тимурзиев. Нам удалось встретиться с родными и близкими Айдарко и Исмаила. Их воспоминания об отцах и дедах, о том, что рассказывали наши герои о тех событиях, сегодня очень ценны. Отец мой был участником Японской войны, Австрийской войны, Гражданской войны, Далаковской битвы. Здесь уже Далаково, когда началась революционная война, здесь появился парламентер со стороны Зильги. Это он рассказывал детально, дословно, это его были слова. На коне ехал, говорит, по дороге, прямо сюда доехал. Тогда эта улица называлась Ленина. Когда я работала председателем, она Ленина была. По-моему, она Зязикова. Зязикова, да. Прямо сзади нашего отцовского дома отец вышел туда, и этот парламентер остановился. Точнее, там находился отец возле двора. Он остановился там и сказал: соберите мне людей. Люди собрались. И когда он начал говорить, речь шла о том, что наши сельчане, наши люди должны были их пропустить без никаких препятствий. Наши сказали, отец мой в том числе, не пропустим. Через наше село вы не пройдете. Говорит, тогда мы пойдем силой, тогда будем воевать. И наши мужчины сказали, стреляйте сейчас же. Мы не пропустим вас, мирным путем вы здесь не пройдете. Он развернулся, понял, что здесь никто не уступает, развернулся, уехал обратно той же дорогой. Парламентеры, которые приехали с Беслана, они сказали так: если вы согласны будете пропустить нас через ваше село, поднимите белый флаг над минаретом мечети. Белый флаг не был поднят, был поднят наоборот красный флаг. Отказ от выполнения требований командования добровольческой армии грозил серьезными последствиями. Но у людей, как было сказано выше, практически не было другого выхода. Наши сельчане начали готовиться, когда узнали, что те будут силой идти здесь, воевать будут. Что у них было, тем они и закреплялись, тем они старались обороняться здесь. Но начался бой. Они пошли в наступление, наши начали тоже им отстреливаться. С ними бой завязался, и начали гибнуть люди.
По селам разошелся слух, что вот здесь идет война с белогвардейцами. С сел начали съезжаться люди. Это так рассказывал мой отец. Съезжались со всех сел люди. После этого, когда уже с сел люди начали съезжаться, пришла подмога с Владикавказа. Это были курсанты училища красных командиров. Командир, точнее, руководитель их, Лысенко, он со мной во всех этих мероприятиях участвовал и рассказывал все это. Обо всем этом докладывали Серго Орджоникидзе. Он докладывал в свою очередь тоже, так вот в этих книге Серго Орджоникидзе, статьи речи Серго Орджоникидзе, эти есть вот эти цитаты. На защиту Далакова встали все жители, которые хоть как-то могли принять участие. Принимали участие и некоторые подразделения, отошедшие на территорию Ингушетии Красной Армии. Были там представители школы красных курсантов, в частности. Некоторые подразделения разрознены 11-й армии, но львиная доля, повторяю, этого груза легла именно на основной живой силой, были именно представители ингушского, скажем так, ополчения. При этом характерной особенностью боевых действий именно в Далакове был и в Кантышеве. Было участие в них не только мужчин, подростков и так далее, но и детей. Дети 10-11 лет, по некоторым данным, принимали участие. Женщины, в частности, даже знаменитая Козя Долгиева. Глубоких стариков. В нашем селе, по некоторым данным, где-то проживало 23 фамилии. Из этих 23 фамилий ни одной фамилии, Цаятепница, ни одна, значит, нельзя сказать, что вот эта фамилия не участвовала в этих сражениях. То есть по 2, по 1, по 3, по 4, по 5 человек с каждой фамилией участвовала в этих Далаковской битве. Козя Долгиева. Она была, будучи девушкой, вот она и носила воду, вот раненых перевязывала, раненых выносила. Это является, ребят, это является героизмом. Я считаю, что это героизм той ингушской девушки, для которой в то время она жила. Моего отца 16-летний брат Дудар, когда отец приехал за очередным там, и питанием, и патронами, и подмогой для своих этих бойцов. Он стоял, чистил ружье, которое было подарено моему отцу, когда он вдруг в боях был. Он говорит: ты что делаешь? Он тогда сказал: мой отец их вырастил с 11 лет, этих детей, 2 близнецов 3-месячных, и вот этих постарше детей. Он их вырастил, поэтому они к нему относились как к родителю. Не останавливая меня, начал он умолять его, просить. Я, говорит, ничего не сказал, я действительно не мог, говорит, просто против этого ничего сказать. Так и получилось, что этот парень, его брат, он поехал со своими товарищами, я была 3, он говорил, 3 их было, на лошадях. В Зильде между Далаковым, вот где сейчас памятник стоит, большой этот памятник, вот на этом месте шли сильные бои. Вот он туда только туда они метнулись, приехали туда, и там же их положили все. Бои в Далаково длились приблизительно неделю. За это время погибли многие из местных жителей, но серьезные потери понесли и противники. Отдельные очаги сопротивления, в общем-то, тлели вплоть до середины февраля, но вот наиболее упорная фаза этих боев на всем протяжении фронта от Владикавказа до Далакова, Кантышева и далее на Сагопше и Кискем, это все-таки 4, 12, 13 февраля, вот с 4 по 13 февраля, вот эти 8-9 дней. В сторону Малгобека, которая сторона, там шел бой тоже очень сильный, жестокий бой был, даже рукопашную. Там в окопах убивали даже наших мужчин. К вечеру, говорит, стихала битва, и люди собирали своих погибших, раненых, погибших собирали. 7 дней
в этом селе с помощью тех, которые прибывали сюда на помощь люди, сопротивление стояло здесь деникинцам. И здесь очень много погибло людей, сельчан, очень много погибло прибывших с других мест людей. В том числе и с этого Владикавказа вот эти самые курсанты погибли. Исет Даурбекова в 1960-е годы стала работать в сельсовете. Когда она заняла должность председателя по инициативе отца Айдарко Даурбекова и с помощью других выживших защитников села, ей удалось добиться установки в Далаково памятников. В 1966 году я стала руководителем в сельском исполкоме. В 1967 году мне отец сказал: Асет, в этом селе погибло очень много людей. Это село пережило большую боль. Живут люди, которые многих своих людей потеряли. И мы в том числе. У нас тоже погиб мой брат здесь. Я сам воевал. Сколько сил было, столько и пережили в этом селе. Нужно сделать, что-то надо сделать, чтобы это где-то было увековечено, чтобы это было где-то отмечено, что ничего не было в этом селе нигде. Вот кроме того, что я говорю, вот этот был холмик. Больше ничего не было тогда. Я поговорила со своим руководством в Назране, в Грозном. Мы смогли сделать вот эти памятники. Мне помогли, в районе помогли, в республике помогли сделать, поставить их. Вот с этого Владикавказа вот эти люди приезжали. Вот они здесь на фотографиях. Мы их открыли в 1967-м, открывали памятники. Там, где сейчас стоит этот памятник, центральный памятник вот за селом, именно Лысенко даже сам говорил, что здесь братская могила. Мы с ним, когда там это отмечали, ставить памятник, он сказал: вот здесь лежат люди. Исет пришлось затратить немало времени и сил, но результатами ее стараний стала установка 3 памятников. Вот этот памятник. Сейчас он другой, тут железом он оббитый. А тогда он был вот такой. Вот такой он был тогда. Больше, этот один больше был. Вот эти два, сейчас этот стоит между Кантышевым и Далаковым, стоит на границе. Вот они фотографии. А другой, 3-й памятник, стоял за селом. Вот в сторону Молгобека. Это там, где рукопашный бой шел, самый такой кровопролитный кусок этой земли был там сзади. Там мы и поставили этот памятник. Он тоже там стоит. Вот эти 3 памятника были поставлены в честь этого события, в честь этой битвы. Мы сделали, хоть немножко, но сделали то, что смогли. Вот этот вот 69-й год, это день открытия вот того центрального памятника. Вот это полотно я расстегиваю, мой отец его снял. Полотно это ему как старшему в селе и как почетному ему доверили снять это полотно с памятника. Памятник был установлен в 1967 году моей матерью по инициативе ее отца Даурбекова Айдарко. Еще 2 памятника в этом селе людям, которые погибли в Далаковском бою. И в 1969 году 50-летие Далаковского боя тоже отмечали вот возле этого памятника. Но тогда памятник был чуть поменьше, где-то в начале 80-х, по-моему, немножко повысили, изменения сделали. Но здесь проходили переговоры с деникинскими парламентерами. На подступах к селу, вот село Зильги, Осетии, вот там вот стояли передовые части, которые шли на наше село. Дивизия самого генерала Шкуро была растянута вот вдоль границ Беслана
и до самого Зильги. На этом обелиске имена тех, кто отдали свои жизни за наше будущее. Я бы хотел, чтобы каждый житель нашего села, даже республики, помнили об этом. Какой ценой и каким мужеством, героизмом наши деды отстаивали свою независимость. Мы сейчас находимся в восточной части села Далаково, где проходили последние бои. Это уже здесь они последнее сопротивление оказывали. Это улица пограничная, которая разделяет два села, Далаково и Кантышево. Но я помню, как дед еще рассказывал о кантышевских своих друзьях, которые воевали и погибали в этих боях. Келигова, Элибазара помню, Тимурзиева, Исмаила и многих, Дахкильговых, Тимурзиевых, Измайловых, очень многих своих друзей, товарищей, которые погибли здесь и которые были ранены, и те, кто остались живых. Для тех, кто принимал участие в Далаковском бою и выжил, установка памятников стала радостным событием. Эта скромная дань памяти отчасти избавляла от необходимости объяснять, что они пережили и ради чего боролись. Вот этот Тимурзиев Исмаил, прям бок об бок с моим отцом воевал тогда. Они были рядом прямо оба. И он был ранен, вот этот Исмаил, был ранен в ногу в этот день. Вот. И они тут на фотографии, кто сохранился, кто еще не погиб, остался живой, эти люди здесь были. Уже на открытии памятника. Очень были рады этому памятнику. Вот надписи с этого памятника. Вот они. Это, в принципе, в основном одноводки, за исключением нескольких человек, да. Одноводки. Помню, когда вот открывали этот памятник в 1969 году, просто интересовались. А из тех людей, которые там тогда было, немного осталось. Из них был вот Исмаил Тимурзиев. Исмаил Тимурзиев, он был очень скромным человеком. Он любил мало рассказывать. Он рассказывал, ну, всегда вот он не любил там восхвалять себя, не любил, что вот я это сделал, а просто он в общих чертах, общим образно рассказывал. Когда пришел Деникин, отцу было 36 лет. Старики собирались, рассказывали. Мне тогда было 12-13 лет. Я слушал, как они рассказывали. Помню такой эпизод. Отец рассказывал, когда шел бой, он увидел, что в окопах, где сидели наши, завязалась борьба. Он подобрался ближе и понял по одежде, что это пришли противники. Их было 3. Они выскочили из окопов и стали уходить. Один обернулся и выстрелил в отца, ранил его. Следом шли наши, догнали их и убили. А отец Иосет, Айдарко Даурбеков, первый подбежал к отцу, поднял его и помог добраться до больницы. Еще помню его рассказ, как одного ингуша ранили в голову мечом. Из раны била кровь. Он сошел с коня, попросил перевязать ему голову. От полы его черкески отрезали полоску ткани, перевязали голову, и он продолжил бой. Такие были наши мужчины, рассказывал отец. Рассказывали вот односельчане, вот к Исмаилу приехали и предложили, сказали, предложили назвать улицу, где он живет, он раньше была Комсомольская, значит, переименовать его участника гражданской войны Исмаила Тимурзиева. По своей скромности Исмаил отказался. Он сказал, давайте назовем эту улицу именем партизанской. Вот такой был человек Исмаил.
Уже нет необходимости доказывать то, какую роль сыграл ингушский народ в установлении советской власти на Северном Кавказе. Все давным-давно доказано. И это заслуги не блестящих военачальников, а простых мирных жителей, боровшихся в первую очередь за то, чтобы у детей было светлое будущее. Когда эта Деникинская война шла, мой отец с другими своими товарищами, они перевозили с места на место Орджоникидзе, потому что в одном месте оставлять, он говорил, нельзя было его, и ему нужно было менять места. Мой отец был участником, он ему подарил саблю. Он всю свою жизнь жил своим трудом. У него умерли родители в 11 лет, ему было 11 лет, он сам рассказывал. Осталось их 7, 6, 4, то есть 3 брата и 3 сестры, и он 7-й. Самый старший мой отец. В 1978 году он умер. Мой дед Долубеков Эйдарко Сиевич, я помню очень хорошо, потому что он ушел из жизни в 1978 году, а я 1957 года. В принципе, я хорошо помню, и он мне очень много рассказывал о Далаковском бое, о том, что происходило в то время, в феврале. Честь и хвала, вечная память тем людям, которые сложили свои головы на поступах к селу Далаково. Для меня это, вот, когда я вспоминаю вот это вот, что происходило уже. Ради этого они сложили головы. Уже в 4 классе, в 5 классе я учился, когда 50-летие Далаковского боя было. Это как будто сегодня перед глазами проходит. Вот это вот. Я горд, что у меня такой дед. И горд за свое село, за своих односельчан. И оставили себе память навсегда в сердцах тех потомков, которые живут сейчас. В Далаково сегодня сложно найти семью, которая не потеряла бы в те годы родных. Эта боль жива, и у каждого жителя невольно наворачиваются слезы. Кто-то лишился сына, кто-то лишился отца, кто-то лишился брата. Но моя мать лишилась отца, не увидев его, не увидев. Вот она родилась после того, как погиб ее отец, погиб ее дед. Вот. И всегда моя мать говорила о том, что она очень завидует тем, у кого есть братья и сестры. То есть она была лишена вот такой вот радости общения с близкими людьми. В годы гражданской войны пострадали многие села Ингушетии, но на Далаково обрушился первый и, наверное, самый мощный удар. Мы сейчас говорим о войне, об участниках. На протяжении всей истории человечества были войны. Эта война пришла внезапно. Для всех мусульман, христиан, война есть горе. Армия противника была огромной, и на Далаково и его жители пришелся сильный удар. Но пришли на подмогу жители остальных ингушских сел разных возрастов. Именно Далаковское сражение, или как-то иногда говорится, Далаковские бои являются самой яркой страницей борьбы с белогвардейцами в ходе гражданской войны на территории Ингушетии. Они шли с пушками, оружием, а у них такое оружие не было. Откуда у них такое оружие? Они кинжалами стояли. Убивали, прямо в упор убивали, нет, они не отступали. Вперед и все. Наши отцы были сильными и смелыми, упорно сражались. Когда не оставалось патронов, переходили на сабли и кинжалы. Как-то ночью наши проникли в тыл противника. И от 31 гаубицы сняли затворы, чтобы вывести их из строя. Одну гаубицу привезли. Деникинцы больше не смогли из них стрелять.
Это огромное мужество и гордость для нас. Участие их в этом бою, что они так самоотверженно сражались, все это мы понимаем, гордимся. Всем участникам и их потомкам хотелось бы выразить огромную благодарность. Да примет Всевышний эту священную войну и воссоединит нас всех в раю. Из воспоминаний генерала Деникина, февраль 1920 года. Ингуши являются виновниками в том, что революция на Кавказе победила. В 1919 году, когда верные мне части намеревались пройти через земли ингушей, мы получили решительный отказ. И после чего двинули свои силы на Далаково, где собирались всадники из ближайших сел. Их было менее 300 человек. Жалкий остаток. 300 всадников, вооруженные большинство ружьями и кинжалами, против сильной дивизии, снабженной новейшей техникой. Казалось на первый взгляд, что дивизия не оставит и следа от этих дикарей. Но, увы, ингуши не только отбили гвардейцев, а гнали их до самого Терека, и переправиться успели только 3 десятка человек. Антон Иванович Деникин, командовавший в то время добровольческой армией, пожалуй, один из самых ярких деятелей белого движения. Человек, который отличался не только военными талантами, но и обладал неплохим литературным даром. После эмиграции он долгое время жил в Берлине, где и вышла уже в середине 20-х годов вышла его знаменитая книга воспоминаний «Очерки русской смуты». И действительно, в этих очерках «Русской смуты» Антон Иванович Деникин ни разу, ни два упоминает о роли ингушей в гражданской войне на Тереке. И надо отдать ему должное при всем негативизме и при всех больших основаниях питать неприязнь, скажем так, к ингушам, как одной из основных опор антиденикинского сопротивления. Как правило, он старается стать выше вот этих вот оценок, так же, как и многие другие деятели белого движения, оставившие мемуары, тот же, например, генерал Шкуро. Точно так же, как и Шкуро и Деникин признают, что проблемы белых во многом были созданы самими же белыми. Той политикой, которую они проводили, те вот эти бездумные реквизиции, жесткая репрессивная политика, нежелание каким-то образом примирить казаков и ингушей или других горцев, опора только вот на одну сторону, игнорирование другой стороны, ее интересов, полнейшее забвение, нерешенность того же аграрного вопроса, того же национального вопроса и многих других проблем. Все это признается белыми. Если говорить непосредственно о событиях в районе Далакова, Кантышева, Сагопши и в целом в северо-западной Ингушетии, то Деникин высоко оценивает стойкость и мужество, которые были проявлены ингушами при оказании этого сопротивления, и признает, что это сопротивление на несколько дней, он так вот расплывчато такую вот формулировку делает, на несколько дней задержало операции по взятию Владикавказа и Грозного, и в целом серьезно осложнило действия армии на Тереке. События 1919 года стали судьбоносными, оказали серьезное влияние на исход гражданской войны. Потери, которые белые понесли в феврале, и потом, которые они понесли летом 1919 года во время событий в Сурхахе и Акажево, как раз в разгар их наступления на Москву, это все, конечно, отвлекало силы добровольческой армии и не позволяло сосредоточить их таким образом, чтобы добиться быстрой и решающей победы вот в эти судьбоносные дни и недели гражданской войны. Потому что 19 год был действительно решающим в ходе гражданской войны. Это был год, когда решалось все. Это признавал Ленин позднее, это признавал Орджоникидзе, это признавали деятели белого движения, тот же Деникин. И то, что в этот решающий год одним из центров этих событий стала Ингушетия, в очередной раз подчеркивает то, что Ингушетия на протяжении всей новейшей истории российского государства, она регулярно играла вот эту вот ключевую роль в истории России. Далаковцы бережно хранят память о тех днях.
Стараются, чтобы историю села знали дети. Личным примером показывают, как нужно относиться к памяти. В школах и библиотеках собраны материалы, посвященные этим событиям. Представлены выставки. Администрация села ежегодно проводит памятные мероприятия. Ежегодно мы собираем односельчан, присутствуют все учащиеся, постоянно возложение цветов у нас там. И одним словом отмечаем эти даты. Мы все должны гордиться этим, что у нас были такие мужественные, стойкие, преданные, чистые и честью чистые, и честь, которая для них была превыше всего. Вот такие были наши отцы, наши деды, наши прадеды. Материалы по Далаковскому бою представлены и в Ингушском государственном музее краеведения. У нас есть картины, посвященные тематике гражданской войны. В том числе на них изображен главный военный деятель того времени на Кавказе. Это Серго Орджоникидзе, доверенное лицо Ленина на Кавказе, который в 1918 году пришел в Ингушетию для того, чтобы просить помощи у нашего народа. И мы по древнему ингушскому обычаю нашего гостя уважили и защитили его. Картины, фотографийная экспозиция в Малом зале героев, на котором изображены многие участники того сражения. Гражданской войне в Ингушетии далаковским событиям посвящено немало произведений национальной литературы. Свое отношение к подвигу защитников Далакова выразили и их потомки. В годы службы в армии внук Айдарко Даурбекова Микаил Картоев посвятил героизму жителей родного села следующие строки. Немало сражений Кавказ повидал, и крови немало здесь пролилось. Народ наш в те дни покоя не знал. И насмерть с Деникиным стояло село. 7 суток сражались наши отцы, стреляя с охотничьих ружей. Патронов не хватало и мало людей. Горячая кровь рекою лилась. В рукопашных боях помогал им кинжал и ингушские крепкие руки. Горело село, народ погибал. Защищая село, они приняли муки. Память героев храним в сердцах, ведь с ними наши деды, отцы. Сильный и смелый народ наш помнит поныне кровавые дни.